Друзья, всем привет! И сегодня хочу вам рассказать о моем новом камине. Камин барселонский. Сейчас я вам предварительно расскажу, как родилась эта идея, а позже вы увидите все процессы создания моего камина. Все началось с того, что я безумно влюбилась, как выглядит плитка в Барселоне на фасаде домов, как с ней работают. И в данном случае вы можете увидеть, я влюбилась именно в это панно, которое находится на Passeig de Gracia. И именно оно постоянно всплывало в моей памяти. И однажды моя мама мне предложила, а почему бы не сделать барселонский камин? Почему бы не побыть Антонио Гауди? И для этого мы купили сначала, смотрите, обыкновенный, простой, даже я бы сказала, скучный камин. И стали работать над тем, чтобы воплотить эту мечту. Итак, как это было? Панно у меня уже есть любимая, идея она есть. После этого мы поехали в магазин и стали смотреть. А какая же плитка есть там, для того, чтобы понять, насколько эта идея будет воплощена. И было подобрано несколько разных плиток, вы можете видеть на фотографии. Значит, для цветочков мы взяли мраморные камешки плоские, а некоторых плиток не было. И я подумала, ну, я с этим справлюсь. Эти плиточки мы купили круглые, и я их разрисовала. Вы увидите это в процессе далее. Итак, чтобы приступить к камину, сначала был разработан эскиз. Эскиз разрабатывался исходя из того, что было посчитано, сколько плиточек по высоте нам надо. И дальше разрабатывался рисунок. Итак, вам покажу. Я нарисовала вот такие выкройки, так называемые, которые я приложила и поняла, как это будет смотреться. Смотрите здесь на фотографии. После этого, это был уже этап, когда ты от идеи примерно начинаешь представлять, как все это будет. После этого в основе, смотрите, я нарисовала сетку, а дальше вы можете видеть. То есть вся гамма, которая здесь подобрана, листочки, это все от того мозаичного панно, которое меня просто влюбило в себя в Барселоне. Оно, кстати, было, я его увидела в первый день, и оно запало мне в душу. А сейчас эта красота теперь в моей студии дизайнера, в домашней студии, куда я приглашаю клиентов. И теперь эта студия стала еще интереснее. Я могу оформить и ваш камин также интересно. Можно сделать пейзаж, можно сделать панно, можно сделать то, что вас вдохновляет, когда камин становится частью идеи и концепции пространства. На моем здесь невероятные ромашки, цветочки, букеты. Местами это выглядит как гортензии. И вы сейчас увидите все это поближе. Thinking about what's mine, nothing to deny. Who's that other guy? Are you wasting my time? All these crazy fears that ends with bloody tears. Oh baby, we keep prepping long nights. Rock your body whole life. Don't bother the world side. Twerk it like a Vegas stripper, dollar money stage mine. Billions in a cage fight. Fuck their thoughts and get high. And get high. It's all about the mind. We'll be doing fine. Living on the edge sometimes, alright. Fame is how we ride. Life is all about time. Feeling like the world is beyond our sight. It's all about the mind.
out all the time. Would you pour some wine for me? Smile for me and not grind on me, yeah. We keep prepping long nights, rock your body whole life. Don't bother the world side, twerk it like a Vegas stripper, dollar money stage mine. Billions in a cage fight, fuck that thoughts and get high, and get high. It's all about the mind, we'll be doing fine. Living on the edge sometimes, alright. Fame is how we ride, life is all about time. Feeling like the world is beyond our sight. It's all about the mind. Потом из нужных кусочков мозаики я выкладываю панно на столе, потому что надо посмотреть, а всю ли плиточку я подготовила, вся ли мозаика у меня готова. Смотрим пропорции. Мы с вами разлиновываем по квадратикам, чтобы у нас был определенный ритм и шаг мозаичный. Мы разлиновываем наше пространство. Проходимся грунтовкой на клей, начинаем наносить каждую плиточку, исходя из рисунка. Предварительно, как вы видите, мы ее ломаем по тем формам, которые нам нужны. Одним из завершающих штрихов это золотое обрамление каминного портала. Мы его делаем плиткой, которая отражает, имеет покрытие бликовое. Итак, у нас с вами завершающий этап. Будем затирать швы. И для цвета я взяла оттенок, значит, 31 роса. У нас затирка у плитки будет не беленькая, а такая розовато-бежевая. Также понадобится 2 резиновых шпателя и губка. Одну историю о волшебных домах. Итак, много лет назад моя мама купила люстру в Казани. И всем она очень нравилась, но все спрашивали, а почему вы привезли ее из Казани? И мама с юмором отвечала: вы думаете, это люстра висит? Это целая Казань висит. Так вот, понимаете, вещи, иногда интерьеры собираются вокруг одной любимой привезенной вещи. И создается прямо целый мир, закручивается вокруг одной песчинки. Так же, как из одной песчинки рождается жемчужина ракушки. Вот. То есть раньше я вдохновлена была Барселоной, а сейчас целая улица, я бы сказала, вся Барселона перед моими глазами. Она меня встречает и провожает каждый день. Вот такие волшебности. Именно благодаря таким
каким-то сильным вещам, то, что вас вдохновляет, то, чем вы себя окружаете, интерьер наполняется силой, а дом становится домом, оберегом. Baby, yo estaré a tu lado, caer. Sabes que yo sé